В данный момент каминная топка уже закрыта полностью. Верхняя заслонка открыта, так как прогревается вытяжка именно кирпичная, чтобы у нас вот здесь стекло не загрязнялось. Нижняя тоже открыта. Когда уже именно кирпичная вытяжка прогреется, я уже сделаю вот так наполовину, даже не наполовину, но где-то наполовину я открываю. И вот эту штучку стараюсь уже наполовину закрыть. Таким образом я делаю пламя ровное, оно горит дольше, и само стекло у меня не пачкается. Но сейчас я опять же открою, потому что у меня еще каминная топка прогрелась, но именно кирпичная, которая уходит на крышу, она еще не прогрелась. Так, и самое главное хотел сказать. Сейчас мы видим, что у нас температура 67, включен насос. Он гонит через каминную топку. Именно. Когда достигнет 55, насос, вот этот датчик, отключит его, чтобы каминная топка нагревалась. Именно нагревала теплоноситель. Сейчас мы переберемся именно на газовый котел. Газовый котел там. Нет, это я уже показывал. Это датчик после камина. Сейчас мы идем на газовый котел. Как мы видим, сейчас на газовом котле 59,9. Это общий теплоноситель, который забирается на газовый котел и уходит опять на общий носитель, где общий носитель разбирается на теплые полы, на батареи, как мы видим вот здесь. Когда нагреется здесь 70 градусов, газовый котел выключится и будет работать только камин.